Всем привет, меня зовут Оля и добро пожаловать на канал Правильный декор. Сегодня у нас с вами очередной зимний декор комнаты. Я специально для вас подготовила несколько невероятно красивых, в то же время простых, а самое главное бюджетных DIY, которые вы без труда сможете сделать. Так что давайте начнем. В первом DIY мы будем делать подсвечник. Для этого возьмем пустую стеклянную баночку и палочки от мороженого. Отмеряем на всех палочках середину. Далее нам нужно будет разрезать их по отметке с помощью канцелярского ножа. Распилим их до середины. Когда задача будет выполнена, дальше просто разломаем их пополам. Это не составит никакого труда. Располовинив все палочки, начинаем приклеивать их по кругу, нанося клей непосредственно на баночку, чтобы ускорить процесс. Вы можете оставить палочки, как они есть, или покрасить тонким слоем краски, чтобы сохранить естественный узор дерева. Пока наша баночка высыхает, вырежем напечатанный силуэт олененка. Ссылку на него я оставлю в описании. И перерисовываем его на картон. Старайтесь не брать слишком толстый картон, потому что рога и копытца из него будет вырезать практически невозможно. Для себя я вырезала двух оленят, и теперь покрываем их прозрачным лаком. И пока он не высох, засыпаем оленей блестками. Для блесток я выбрала два цвета, наиболее ассоциирующихся у меня с зимой и с Новым годом. Чтобы блестки не осыпались, зафиксируем их все тем же прозрачным лаком. И приклеиваем оленей на дощечке. И последним шагом поместим свечки в подсвечник, а чтобы зажечь их, используйте длинные каминные спички. Для второго DIY нам понадобятся ветки от дерева. Отмеряем на них примерно 10 см и отрезаем по отметке. Чтобы облегчить себе задачу, можете срезать их садовыми ножницами, ну или, как я, канцелярским ножом. Когда все веточки приведены в порядок, возьмем любой стаканчик или баночку и обклеиваем ее ветками. Стаканчик должен быть в высоту 6-8 см. Такой, как у меня на видео, не подойдет. В итоге все ветки разъехались в разные стороны, и мне пришлось все переклеивать по новой. Когда наша вазочка будет готова, поставим в нее парочку сосновых веток.
И сверху украсим гроздьями рябины. Честно говоря, я не хотела сначала показывать этот DIY, потому что получившийся букет показался мне довольно скучным. Но в итоге я поняла, чего же в нем не хватает. Я взяла парочку шишек, покрыла их лаком и украсила золотыми блестками. И да, это то самое, чего не хватало в нашем букете. Осталось только приклеить шишки горячим или резиновым клеем в букет, и готово. И в последнем на сегодня DIY мы с вами попробуем сделать декоративный мини-камин. Для этого на листе нарисуем вот такой вот полукруг и от него будем чертить кирпичики, отступая друг от друга по 1 сантиметру. И да, лучше это делать с помощью линейки, а не так, как я, но, увы, моя куда-то запропастилась. Теперь нам нужно вырезать этот полукруг и перерисовать его на плотный картон размером 30 на 30 сантиметров. Затем вырезаем все кирпичики, но помимо тех, которые мы начертили с вами, нам понадобится еще несколько разного размера. Сколько именно, я скажу в конце видео. Закрашиваем картон белой краской, и чем небрежнее вы будете это делать, тем естественнее в итоге получится камин. И закрасим наш полукруг черной краской. Теперь нам понадобится масса для лепки, рецепт как всегда в углу видео, выкатываем ее скалкой и лезвием вырезаем по контуру все наши кирпичики. Запекаем в духовке при 100-130 градусах в течение 2 часов. Для приготовления массы для лепки лучше всего используйте мелкую соль, потому что я брала крупную и она видна теперь на изделии. И также за счет того, что крупная соль не растворилась в воде, сбились все пропорции и получилась не та консистенция, и работать мне было гораздо сложнее, чем обычно. Теперь зашлифуем все неровности наждачной бумагой. Красим все наши кирпичики белой краской в 2 слоя. И после высыхания приклеиваем их на картон. Наш камин почти готов, нам осталось только взять 15 маленьких спилов, вы можете купить их уже готовыми или, как я, напилить их самим. Правда, купленные будут сразу ровные и гладкие, и их не придется шлифовать. И приклеиваем их на камин. В итоге у нас получилось 8 целых кирпичиков, 3 половинки, 8 четвертинок и все те кирпичики, которые мы с вами нарисовали в начале, а именно 8 штук. Также я думала о том, чтобы нарисовать огонь, но побоялась переборщить и не стала. Кстати, как вы думаете, как было бы лучше, с огнем или без? Напишите в комментариях, мне правда очень интересно.
И на этом я с вами прощаюсь. Очень надеюсь, вам понравилось это видео. Если это так, то поставьте под ним палец вверх и не забывайте подписываться на мой канал, чтобы не пропустить много нового и интересного. И до новых встреч!